Я хотів задати вам по поводу е запитання з приводу продажу землі комунальної власності. Таке так, дивіться, ви 19-20 травня, представники громади, е були е присутні, точніше не присутні, а нас не допустили до аукціону, де продавалася комунальна власність. Не дивлячись на те, що ми пройшли всі процедури, представників громади до аукціону не допустили. Я не знаю, з якого, я, яка була мотивація, в принципі, мотивації не було, оскільки закон їм цього не дозволяв. Так от я хотів би вас запитати. Зараз теж я читаю, що вже там біля озера десь продається земля і так далі. Наскільки ви володієте цим питанням? І я хотів би, наприклад, знати як мешканець міста. Чи буде проведена інвентаризація землі? Чи буде виставлено це в інтернет? Скільки земельних ділянок є в місті для продажу? І інформація, хто купив, за скільки купив і скільки поступило в бюджет міста коштів? Дякую. Ну, этот, этот надо смотреть, що там так? так Департамент. Если надо, я могу взять такую справку. Давайте встретимся, я вам эту справку возьму. Вот. И когда там будет э, продажа земли или что, я могу просто показать, перечень, когда она будет почистить и так далее, чтобы вы не Можно что-то сделать? В принципе, вопрос не только у меня, чтобы громада, громаде была доступна эта информация. Чи можно, це, скажем, на сайте міської ради эту информацию давать, чтобы люди просто были ознакомлены с тем, цель, что вы Тем более, надеюсь, ситуацией. Тут спрашивают вопрос по земле. Можно ли на сайте міської ради подивитися, що тебе продається. И кто купил ну, за спит, и я. Они были на, на аукционе, это был аукционер. Они прошли все процедуры. Я не знаю, где занимался этим аукционом и не пустили. И они хотят действия свободные земли посмотреть. Номер, кто, номер сайта, кто купил, сколько стоит, понимаете, чтобы вы не знали, есть ли свободные. Он, допустим, хочет купить, он говорит, что он за это не чтобы. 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 чтобы люди знали полностью информацию, где что продается и как. Я его не знаю. Он не вас нашел? Нет, На чем он? Вы же депутат. Я не знаю, должен знать, где находится департамент.

А ты чай. Вы и всегда не знаете, что это за военные лицы. Конкретно вы можете встретить. Я вам не допускаю. Не доверенное лицо. Будете доверенное лицо в победите. Они нам встречи. У меня встречи. ви мне мешаете. Вы мне мешаете. Но Но еще, я его не знаю, я не, его не, его не его знаю. И на чьем балансе? Я, баланс? не я, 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 я не знаю. Я не знаю, знаю. причем кто, кто, кто сюда пришел. Кто захотел, а тот пришел. 900. Миллион девятьсот. А вам известно, как депутат, что миллион девятьсот в прошлом году на них никого... не пошло? Это частная военнодизированная охрана. Кто а, знает, а вы не знаете Но этого? А, не этого? а вы думаете, что это не было? нас носила то вы не знаете я, в чем балансе в не знаю, парень, не в, в не знаю, вы будете в курдон И вам не известно, что в 1921 году выпущено на это? Так что вы там делаете? Я, что я там не вы не делаете? Я там я делаете? Там вот! Э, вот. Слава, так, так, не что, не так если вы там спите, если вы там спите, то для чего вы пришли вы, извините, нас агитировать? Чтобы мы с вами вместе спали? Нет, мы должны что-то менять в стране. Ну успокойтесь, успокойтесь. Вы хотите... Денег. Вы хотите поломать, гепард. успокойтесь. Гепард. Вы хотите, вы хотите, вы хотите, поломать, поломать вы хотите поломать, поломать то, что, что сделано за это время в городе? Вы мне не ответили на мой Я вам еще раз задаю вопрос. Я ничего не ломаю. Я да, вас успокойтесь. спрашиваю. Успокойтесь. Вы, не вы можете замолчать. Одну минуточку, подождите. Э -э Какой-то стоит человек с гепарда, я его глаза не знаю спрашиваю, это что, ваша охрана? Я говорю, я понятия не имею, кто этот гепард. Сколько он получает? Ну как он может На чьем балансе этот Я не знаю. Скажите, подождите, скажите, а вот этот человек стоит. Может он тоже за вами стоит, получает деньги? Он точно за ней стоит. Если посмотреть сколько, то точно за ней. На каком основании? Почему? Я задала вопрос, а мне не отвечают. Ну как он может работать? Так, убери руки. Руки убери. Руки убери. Как он, может этот <связать> как он может ответить? на вопрос, куда он деньги ворует? Что как он ворует? может ответить на этот вопрос? Вышел, девятьсот. Миллион девятьсот. На каком основании жил на гепард? Да. Да, тут потрат. Потрат. Это целевое назначение денег. Причем тут он до этого Он Пришел так легко, господа. Он и подождите, подождите. даже если году... что, что здесь плохого, а а если деньги Мы не пошли, Мы не куда задавать вопросы, ему или ему. Кому мы задаем? Мы на встречу с кем пришли? С депутатом. Кто это такой? Я начальник да, дорожного знаю, управления. Не знаю. Не знаю. Я вот, дорожного я, вот занимайтесь вот. дорогами. Да, вы задайте все. мне вопрос, я вам отвечу. Нас, Нас не интересуют дороги. А, Нас не интересуют не дороги. Потому что они хорошие. Потому что, они хорошие, потому, что они хорошие. Да вас это вас и не интересует. Их просто делают только перед выборами. А что до выборов? подобного. До выборов все. Да, хорошо. как раз. Что вы рассказываете, молодой человек? Посмотрите, в городе какие дороги. Конечно, красота. И чистые, и красивые. И вы сами ссорите. А, а в Германии лучше были бы лучше, если бы не сорвали. их. А мы чем Причем? Потому что это ничего. вы вот, вот вы все и при, чем? И при чем. И не ездили бы по ним. Были бы они еще лучше. Если бы, если, бы, если бы вы не кидали бумажки, не, это самое, не занимались ерундой на этих дорогах, то было бы все нормально. Вы посмотрите, что делается. До обеда чистые дороги. После обеда грязь пошла. А вот это уже конкретное обвинение конкретному лицу. Правильно, конкретным лицам, нам всем. Это обвинение нам всем. Потому что я с этим воюю все время. Ночью работает техника, люди работают, днем работают. И с обеда все равно грязь. Потому что чисто там, где не сорят. Правильно. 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 С вами а тут постоянно. В этом я с вами согласен. Вот и все бюджета города сколько будет? Завтра вы повесите пешеходы. А за какой пусть, пусть, счет проводится парк? За счет благотворительности. Благотворительность что? Вы можете назвать благотворительность? Вы а можете назвать фамилией? Они общем, что, том, что том, тайна? что? Они могут Они в том, что, в налоговой не отчитываются? Почему отчитываются? Скажите, а на чьем содержании фонтан? Фонтан, Порошенко, как видите, да а вы задайте вопрос по, по, по дому, а не по фанату Ну Зачем вы это говоришь? Я Что это не Я не

Жаль, я не снимаю, я не снимаю, я не снимаю. Я снимаю, я Я снимаю, я Я снимаю, я снимаю. Я снимаю, я снимаю. Я снимаю, я Я Я снимаю. Я Я снимаю. Я снимаю. Я снимаю. Я снимаю. Первая, снимаю. А чого ви спиною? А чого ви спиною? А чого ви спиною чо становитесь? На нашій артилерії виросли енглінати. Напевно, ми знаємо. Ми вже одні години Не все були. Не ми субсидію не получаємо. Ми винемося цієї субсидії. От є такі старі закалки. Хто візьме субсидію, держава забере. Це перша, це перша закалка. Хорошо, субсидії ви кажете, і то даже це не ви... по 7,20 газ платити, це вибачте, за квітник і за березень місяць ми на них пересчитали, Ні, за квітень і самі мені пересчитали по новім тарифах вже мені дали за газ. Да. От яке вони мали право мені платіжку, наприклад, за березень місяць посчитати по квітне. Я Платюжку за квітень місяць мені посчитали по травневих. Оці не на що. Я понимаю, воно все зверху йдеться. Я не понімаю, мене одні боленько це, що всі гроші є це, і всі це, мають це, ще це, розраховувати. Це, це всі, це всі. Аптека, от як вирішити цю аптеку? Ви помі Я на мінімальні на пара роблю взагалі не оформлення. Бо, вибачте, наші пани не хочуть нас і оформляти, щоб за нас і не платити. Двое детей. И что нам делать? Не нам. Всем нам, людям. Как нам выживать?

Вы видели, Борис Сакович? Это так, вот так, это так, вот так. все купленные. Да? Это все. Купленные. <связь> это <связь> вот провокатор. Да? Я не знаю кем. <связь> вот, а, не Куда я? А да, вы да, вот, кем я вот да, я здесь чист. Почему да, я? Да, здесь, да, я слышу, что ты Я у да, отталкивают людей, чтобы не задавали немногие вопросы. Помощник депутат. Да, конечно, вот этот вот целый оттолкнул. Вы, вы не видели? Нет, а я видела. Спасибо. <говорит>

Да, ну і... Ви вони ще раз я будь ласка, свою посаду і під підставу... наш інспектор міліції да. Тарас Іванович. Підстава з вашого тут на хоріше. Я знаходжуся тут на охороні громадського порядку. Да. Я попросила ті, це, це, ви, дан, перележ, дан, я, з викладеними фактами. Ви вас попросили встановити, підійти до особи і встановити її особисто. Тобто ми вас не просили не дати не нам дані, а встановити особисті. Ви нам цьому відмовляєте? Особа, я ще раз, будь ласка, встановіть встанові тут він же тут зараз. Оскільки зараз захід закінчиться, він піде, і ми потім будемо проводити слідчі оперативно, розшукують дії. Це ви знаєте. Це дуже важка проблема. В нас іншому питанні завезло на два роки розслідування кримінальної справи. Тому ми вас до вас звернулися. <пас> Будет все видно. <випаде> Що у вас така <випаде> нехороша?